я дуже рады вас вітати в версии номер 5. Раз одразу наш музей мені э, я э, представляється, извините за мой отвратительный украинский, я поэтому обычно стараюсь говорить по-русски, не по-российски, а по-русски. Э, так вот, э, мы рады, новой версии нашего музея. Я надеюсь, что эта версия будет также удачна и самое главное нравится вам. И это будет видно благодаря вашим посещениям наших экспозиций. Это было сложно и достаточно рискованно в какой-то степени делать выставку во время войны. Но э, э, если вот вы посмотрите прямо вот там на втором этаже, э, есть работа Дмитрия Дульфана, э, которая, мне кажется, является символом. И я хочу надеяться, что ее текст будет слоганом нашего музея. No future. Future now. Так вот мы э, считаем Future Now. Его надо просто создавать, а не ожидать лучших времен. Я думаю, что я вполне четко сформулировал и буду э, оканчивать. Э, большое спасибо нашему учредителю Владимиру Мараковскому, потому как, вы догадываетесь, мы бы не потянули это сами. Вот. И нашей молодой кураторке, со -кураторке, потому что э, главного куратора Андрея Сугунцова сейчас здесь нет, Анна Мараковского. два слова. Так. Я радий вітати вас на виставці Міражі Каліпсо, полонений глибинами Дмитро Дульфан. Ця виставка дає нам можливість саме зазирнути в його внутрішній світ, світ лиця, який все своє життя біг за неосяжним, знаходиться між мрією та реальністю і на межі творчого зростання та недосяжних амбіцій. І саме тому міфічний образ богині Коліпсо, яка тримала своїх полонених в світі ілюзій, став головною метафорою цієї виставки як символом полону, в якому знаходився митець. Ми дуже раді, що саме з цієї виставки ми розпочинаємо нашу роботу в новій локації, що ми змогли нарешті працювати в повну силу. І показати, що ми можемо, і присвятити цей перший проєкт на вулиці Європейській 3.33, такій важливій постаті одеського мистецтва, і присвятити йому належну увагу і зробити такий звіт по його життю та творчості. хочет сказать еще что-то, Нет, я... Вадим Ильич, <соединяющие> вас <соединяющие> можно? <соединяющие> да. Я, я чисто административный. Конечно. Я, честно говоря, не хотел говорить. Я думал, что достаточно. Но я считаю, что то, что сегодня происходит вокруг нас и нашей страны, обязывает нас показывать какую-то позицию. Я вспомнил, когда 10 апреля 2008 года мы открывали первый частный музей в нашей стране. Очень многие спрашивали, говорили, зачем тебе это? Почему? Ты же коллекционер, у тебя есть коллекция. Почему? Зачем тебе музей? А музей и коллекция – это разная вещь. Музей – это общественное пространство для продвижения нашей культуры, культуры нашего города и культуры нашей страны. И вот сегодня прошло 17 лет, и в это самое тяжелое время для нашей страны, для каждого из нас, мы хотим показать, что мы понимаем, как нам всем тяжело. Но мы понимаем и верим, что у нас есть завтра. У нас есть будущее. И культура ⁇ это и есть будущее нашей страны, нашего города. И пока мы верим, и пока и бизнес, и простые люди, и культурные деятели показывают свое творчество, показывают желание что-то творить что-то создавать, открывать снова музей. Мы не боимся того, что происходит вокруг. Мы верим, что есть завтра, и оно обязательно будет. И у нас, каждого из нас, и у нашего города, и у нашей страны. Поэтому давайте с нашим музеем идем в европейское завтра. На улице Европейская, 31-33. Спасибо, что вы с нами. Спасибо, что у нас есть такие прекрасные зрители, такие прекрасные команда и я очень рад, что 17 лет тому назад мы пробовали что-то создать. Теперь мы это создали. И уже спокойно я могу говорить, что вместо меня будет говорить молодежь, которая олицетворяет будущее нашей страны. Поэтому с удовольствием пусть Анна рассказывает про наш музей, а вы приходите к нам, пейте с нами в кафе кофе и чай. Смотрите, прекрасное творчество наших пойдет. Смотрите, прекрасное творчество Димы, которое, к сожалению, глубокому не с нами. Но именно его миражи, это то, о чем мы в том числе мечтаем. О свободе, о Европе, о праве, возможности говорить то, что мы думаем. И вместе мы это все преодолеем. Спасибо, что вы с нами будет музей и сегодня, и завтра, и послезавтра. И я надеюсь, что пройдет еще 17 лет, и, наверное, у нас уже будет собственное большое здание, в котором мы вместе будем говорить, а что будет в следующие 17 лет. Все вместе. Спасибо вам.